Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Отец Небесный, да имя вечное Твое светится нашими сердцами, да придет Царствие Твое. Твоя да будет воля с нами, как в небесах, так на земли. Насущный хлеб нам ниспошли. Прощаем мы людей, так нас ничтожных пред Тобою. Прости, Отец, своих детей, не ввергни нас во искушение и от лукавого прельщенья. И от лукавого прельщенья избавь.